если ты громко об этом говоришь, то простой один обращенный внимание на случай в одном из городов нашей страны, сколько стоил концерт для города, для одного из артистов, позволил сэкономить, мне кажется, сотни, а то и миллиарды рублей для других городов, которые считали, что это обязательно делать, и такие гонорары должны быть. Вот. И, например, мы там поняли, что это чего не хватает, сделали такой крутой проект совместно с Министерством образования, Фондом культурных инициатив «Голос города», когда мы дали площадки по всему городу, чтобы артисты могли выступать там, те, которые в этом городе. И на День города у них на сцене собственные крутые артисты. И вот от этого ты получаешь удовольствие.